Более 300 тысяч просмотров моего поста ВКонтакте и более 60 комментариев, очень жаркие споры, очень много репостов, и все это по одной очень насущной теме. Эта тема на уровне сохранения семей, на уровне здоровья, на уровне долголетия, тема храпа и вообще проблем со сном. Очень интересно. Всем говорю огромное спасибо за внимание, за комментарии, какие бы они ни были. Это отражает ваше мнение, и это очень здорово. И если у вас, у ваших близких есть проблема со сном, проблема с храпом, приезжайте, будем разбираться и лечить.